Итак, всем привет, ребята, с вами я, Бразер Миру, и сегодня мы играем в Майнкрафт. Сегодня я буду строить свой торговый центр. Буду строить свой небоскреб. Давайте начнем. Буду использовать мод под названием DecoCraft. Так. Сейчас я собираюсь построить большой небоскреб. Он будет, давайте, белого цвета. Давайте из кварца будем делать.
ладно, берите. И будет новая серия. Ладно, всем пока, ребята.